Всем привет! Вот решил заняться подводной охотой, приобрел себе все необходимое снаряжение и приобрел вот такой интересный подводный пистолет Лукич. Но, к сожалению, информации о нем в просторах интернета, ютуба почти нету. Вот хочу вам показать данный подводный пистолет и немного рассказать о нем. В комплектации ружье, гарпун, насос и чехол. Зарядной трубки не было. Вот. И не было заднего линии-сбрасывателя. Зацеп гарпуна задний у него идет. Плавучесть отрицательная. Крепление линя скользящие задние. То есть вот. Диаметр гарпуна 8 мм. Материал нержавеющая сталь. Материал ствола также нержавеющая сталь. Качество полировки ствола 16 класса, то есть зеркало. В надульной части стоит встроенный гидротормоз. Вот он находится, что обеспечивает возможность жесткой эксплуатации подводного пистолета Лукич. Подводный пистолет Лукич не имеет предохранителя. Это такой минус у него. С увеличением давления в стволе спуск становится мягче. Пробовал я с него стрелять. Спуск плавный и мягкий. Даже если в ресивере... Кстати, давление в ресивере здесь 20 атмосфер. Усиление данного ружья, то есть пистолета, при заряжании 25 килограмм. Ружье хорошо лежит на предплечье. При выстреле опора предплечья подводную, опора вот на предплечье повышает точность выстрела. Подводный пистолет Лукич имеет данную и длинную историю. В конце 80-х годов ими пользовались многие подводные охотники. Вот и я решил попробовать данный девайс. Вот такой он на вид. Ну, говорю, информации в интернете о нем, очень мало. Может, кто знает, подскажите, как зацепливается линь здесь. Какое устройство линии-сбрасывателя. Потому что я не знаю, как он наматывается сюда линь. Ну и кто пользовался или знает, что за данный пистолет, напишите в комментариях. Кому интересно было видео, ставьте лайк. Подписывайтесь на канал. Буду снимать дальше для вас интересные видосики. Всем пока.